Ребята, всем здорово! Ну, в общем, давно не был на водохранилище. Захотелось червячка половить, окушка. Правда, погода немного поменялась, было теплее. Сегодня где-то минус 8, минус 9. Ну, даже дело не в минусе, а обещают снег после обеда небольшой. Вот. Ну, не знаю, повлияет, не повлияет это на погоду. Ну, мы же рыбаки, не смотрим на погоду. Если надо, значит надо. Ну, в общем-то, ребят, всем приятного просмотра. Не переключайтесь. Постараюсь заснять что-нибудь интересное. Ну вот, друзья, приехали мы на водоемчик. Сейчас быстренько собираюсь. Все вещи слаживаю, как говорится. И полетели. Народу, ребят, мало. Ну, праздник был. Видимо, люди отдыхают после праздника. Ну, кто-то, как и я, решил все-таки порыбалить. Ну ладно, будем собираться. Друзья, кому интересно, вот такая вот вода под снегом. Хотел я убрать снег, чтобы поставить палатку. Но немножко копнешь, уже вода, поэтому ставим на снег. Потом просто обсыпем юбку палатки и все. Фу. Ну вот, ребята, поставили палатку. Да, нелегкая доля на ветру одному ставить палатку. А что поделать? Ну вот, ребята расположились. Сейчас закормимся, а там посмотрим, что как. Сейчас покажу. Ну, стандарт. Кто постоянно смотрит мое видео, знает. Прикормка это. Везде почти использую ее. И с уилгов вот остался мотыль кормовой у меня. Сейчас его тоже забабахаем. Я думаю, будет все выревал. Так, ну попробую, ребят, вот такую мормышку. Несколько мотылей. Трища сегодня вообще. Ну, не сказать, что прям сильный, но погода поменялась по сравнению со вчерашним днем. Кардинально вообще. Ну, заодно и вот хочу проверить, влияет ли перемена погоды. Хотя, в принципе-то уже пробовал. Ездил на местный там, ну, где-то недалеко. В Аткарь пробовал на перемене погоды. И, увы, не клювало ничего, поэтому видео в последнее время не выходили. Много раз ездил, а результата не было. Как-то так. Ребят, вот сейчас, надеюсь, видно было. Вот только выставил. И на крючок. Позже покажу. Снасть, ну, в принципе, колхозка, летняя.
Знающие рыбаки знают. Вот тут же прям поклевка была. Это уже интересно. В общем, ребят, взял плитку, взял газ, а спички зажигалку не взял. Но это уже не первый раз. Наверное, ничего не учит. В общем, пошел я к добрым людям, чтобы они дали мне спички или зажигалку. Надеюсь, такие тут есть. А вы, кстати, ребят, пока за удочками посмотрите. Ну что, друзья, клювала тут нет у меня. В общем, добрые люди нашлись. На первой же палатке спички я нашел. Большое спасибо хозяину спичек. Наконец-то, блин. Ребята, первый. Сейчас, друзья, секунду. Видео пока пересматривал свою суелгов. А он раз доклюнул. Время у нас около 12. Ну, наверное, минут 40, да, тишина была. Ну вот, у дна взял такой небольшой чебарик. Я уж думал, совсем ничего не будет клевать. Сейчас посмотрим. Стабильно это будет? Или это так, чтобы нам настроение поддержать? На игру, ребят, тут же прям что-то вроде расшевелился он. Дальше посмотрим сейчас. О, какой красавец взял. Ну, не крупный. Ну, повялить пойдет. Где-то у меня, ага, полотенчика. Выходил сейчас из палатки. Там вообще ветер. Температура вроде не холодная, но ветер, вот сырость, видимо, кошмар. А в палатке-то уютно и тепло. Народ подошел тут. До этого не было никого вот в округе возле меня. А сейчас там народ, кто-то в палатке, кто-то без. А у нас, значит, что, на крючок поклевки? Нет, есть. Ну, как-то пока не очень. Время у нас 2 час. Как-то так пока. Ну что, друзья, в общем-то, как-то все не так. Вот на эту нет дергает, но не пойму. Мелочь походу. Попробовал уже пучок даже сделать, может быть какой-то хотя бы привлечет рыбу или еще что-то. Ну ладно, в общем, пока так, как говорится, отдыхаем пока, просто находясь в палатке и на озере. Но еще не все потеряно. Попьем, ребят, чаю. Сегодня у нас Масленица. Всех с праздником, друзья. Давайте, за вас. Хороший такой удар был. Я уж думал, все,
не будет ловиться ничего. Но окушок небольшой, ребят. Окушок. Если честно, уже, наверное, плохо сегодня. Вообще, ребят, клев вообще никакой, можно сказать. Я уже все перепробовал, и пучки, и мормышки разные, и со дна, и вот по-всякому, не знаю. Вот сейчас вот вроде вот попробовал ту же мормышку, только уже одного мотылька вот так вот насаживать. Сейчас, секунду. Вот так вот насаживать. А вот клюнул, ну не знаю. Очень трудоголь такая. И народ-то сейчас выходил, уходит. Мало уже осталось, время уже где-то 3 час. Как-то вроде и подустал уже тут сидеть. А вот хочется половить. Даже не сколько рыбы надо, а вот... Ну, рыбаки-то поймут, что говорить. Сам процесс вот именно вылаживания, поклевку увидеть. А так, честно говоря, в душе уже, знаете, хочу я летнюю рыбалку. Вот вчера видео пересматривал на ютубе. Ну и свои, и так, на кого подписан там. Вот. Прям аж ностальгировал летней рыбалкой. Так что дай бог, может. В общем, быстрее бы уже, наверное, лето. Хотя и ранняя весна тоже круто. Можно карасика поискать, половить. Ну, в общем, ладно, сидим дальше. Пробуем, ребят. Пробуем. Ну, вот так. Хочется, как всегда, чтобы было ай-яй-яй, чтобы прям вот так вот все ловилось. А рыба говорит, вот, мучайся, сиди и мучайся. Ладно. Есть. Он, наверное, на камеру не хотел сниматься. Только вот повторять убрал. Уже второй. Ага. В этот раз окушок. Решил нас порадовать. Хоть вот сиди и наблюдай за этим крючком. Кто-то вроде мормышкой поиграть. Только вроде что-то, блин, поклевки тут. Давай. Угу. Издевается. Отлично, прям такой удар был. Что-то сопротивляется прям, честно говоря, зверски так. Опа, какой! Смотрите, ребят. Вот это уже интереснее. Интереснее. Что-то он тут подпутал мне. Так, ладно, сейчас его уберем. Так. Тихонько. Вот такой вот. Распутываться мы немножко. Ну вот мы и перевязались. Снарядили наши, как говорится, боевые заряды. Пока перевязывался, поклевки были, но не стал отвлекаться, так как на крючок активнее клювало намного.
хороший, смотрите. Окуняра. Окушок, окунярчик. Опять окушок. Опять окушок. Ребят, ну в общем буду заканчивать на сегодня с рыбалкой. Погода совсем испортилась, там у нас снег, метель, ветер. В общем, скорее всего, наверное, сейчас возле машины включусь и подведем итоги. Друзья, ну в общем, пока машина греется, подведем итоги. Как видите, вот погода. Тут еще как бы ветра сильно нету, как бы закуток. А на озере вообще кошмар. Еще снег вот этот мелкий. Ну, в общем, клев был не очень. В принципе, основная рыба пойманная примерно где-то, наверное, с 3 часов, даже, ну, с полтретьего. С полтретьего, с 2. Ну, да, с полтретьего. Поэтому много поймать не удалось. Да и главное, что я вообще, кстати, думал, что будет совсем никак. Но ничего, к вечеру расклювало. В принципе, уходили, клювало, ну, поднадоело мне уже, да, и домой надо ехать. Сейчас покажу улов вам. Вот, ребят, наша рыбка. Ну, немного ее, но есть тут. В принципе, я ее вялю, мне нравится вяленая. Ну и сейчас еще в конце, так сказать, видео расскажу небольшой лайфхак, наверное, так это называется. Ну, кто не знал там, либо... В общем, смотрите. Вот такие вот штуки прифигарил ящик к волокушам. Очень стало удобно. Единственное, вот карабинов, что прям вот потоньше и побольше, я не нашел. Может, конечно, где-то у кого-то в магазинах и есть, но вот у себя, как говорится, в селе я этого не нашел. Вот, и такая вот у нас вот веревка. Ну, это тоже все, в принципе, знают. Удобно. У меня их 2. Но вот небольшим багажом, в принципе, хватает одной. Ну ладно, ребят. В общем, поеду до дома. Ну и по традиции, друзья. Всем здоровья, счастья, любви. Пока.